Всем привет! Меня зовут Сергей. Сегодня я расскажу вам, как развести костер для приготовления шашлыка, либо барбекю, либо гриля. В общем, для приготовления чего-либо на углях. Итак, разводить костер мы будем в стандартном мангале. Мы уже положили туда сухие газеты. Сухие газеты — это самая простая растопка, самый простой труд, который мгновенно загорается и дает разгореться тому, что вы закладываете уже непосредственно в мангал. Разведение костра, как я считаю, состоит из нескольких этапов. Вначале закладываются щепки. Щепки берутся тоненькие, вот такие вот щепочки. Так, мы аккуратненько сейчас положим. Вот. Щепки должны быть, разумеется, сухие. Делаются они очень просто. Топориком они изготавливаются. Если вы хотите узнать более детально о том, как же аккуратно и безопасно нарубить щепок, то подписывайтесь на мой канал, смотрите остальные видео, где я все детально буду показывать. Пока что могу сказать только, что эти щепки я делал, пользуясь небольшим топориком. Вот. Обычный топорик. Ну, разумеется, хорошо наточен. Итак, поскольку щепки заложены, нужно класть уже непосредственно растопку. Растопка — это палочки более толстые, уже вот такого плана, тоже сухие, естественно, которые будут быстро загораться после того, как щепки сгорят. Растопка обеспечивает своеобразный фундамент, с помощью которого можно поджечь, в общем-то, уже даже и сырые бревна и дрова. Так, мы закладываем растопку. Вот у нас здесь лежат дрова, подготовленные заранее, вместе с растопкой. Ну вот, примерно вот так у нас получилось. Разводить костер мы будем обычными спичками. Вот. Спички. Дело в том, что разведение костра зажигалкой — это немножечко не мой стиль. На мой взгляд, все-таки удобнее, проще и надежнее это спички. Ничего лучше люди пока еще не придумали. Итак, традиционно попробуем развести костер этот с одной спички. Погода сегодня замечательная, ветра нету, поэтому сухо. Поэтому у нас должно все получиться. Итак, поехали. Сейчас я поставлю свою камеру для того, чтобы показать вам сам процесс разведения костра с одной спички. Берем всего одну спичку. Поджигаем бумагу, поджигаем с одной стороны. Сразу после этого рекомендую аккуратненько поджечь со второй стороны, дабы просто ускорить процесс разжигания костра. Ну вот. Давайте посмотрим, что у нас вышло. Костер горит. Сейчас щепки начнут разгораться, они загорятся очень быстро. После этого возьмется растопка. Значит, после того, как берется растопка, вы можете закладывать уже практически любой толщины дрова. Сперва закладываем более сухие, потом можно параллельно закладывать сырые дрова, которые будут сушиться и тоже гореть. Подписывайтесь на мой канал и смотрите много интересных видео.